храпит. Я росла с бабусей, и я вообще к храпу, я его не слышу. Правда? Да, я типа к храпу... Типа как белый шум. Я больше переживаю, когда кто-то не храпит. Когда мы вот, например, едем в поезде... Ну, конечно, типа с бабушкой Всех жила. проверяешь. Эй, вы там умерли все, что ли? Да. Типа, меня больше пугает, когда не храпит, пусть зубы Вау, уходят. блин, это очень прикольный скилл. Прикольно. Вот видите, это еще одно доказательство того, что все разные мнения, разные фишки, они кому-то нравятся. Да. То есть даже ты, Стас, кому-то нравишься. Да, молодец, это ты правда. найдешь. Но пока видишь, непонятно, потому что я не храплю. Никто не знает, храпишь ты или нет.